Subscribe to my channel and hit the bell icon. Вчера. На! Я достал из кармана золотое в крапинку яйцо. Только попробуй, гад, мы ж договаривались. Компании «Доброход» Александра Ефремова. По тому факту, который нам был предоставлен, были документы, которые мы обязаны предоставлять в рамках государственной отчетности перед Росрыболовством, перед пограничной службой России. То есть, по сути, не все... Потому что это то, что может спасти наш несчастный народ. Поскольку наш несчастный народ, в общем, в основной массе своей забил на спорт окончательно. Готов к труду и... Ёбаный в рот. Нормально. Ебаться в рот. Как бы включить? Было большое желание. Ёперный хят. Вот это да. Катится еще колесо. Ну, вы тут держитесь. Всего вам доброго. Хорошего настроения. Успели на этот самый пожар. Колесо аккуратнее. Ёбаный в рот. Чё это он? Чё это он? Ой-ой-ой-ой-ой. Смотри, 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 смотри. Есть. Ух ты, блин. Остановись, блядь, живой нет.
ёбнуться, нахуй. Блядь, дебил, ёбаный по голове! Сука! Ёбаный в рот, блядь. Я говорю, блин, вообще становишься, я говорю, это... Есть! Блин! Влетел! Капец. Бам-бам-бам, блядь. Давление, давай напорно! Кран, открой! Хорошо, а ваше мнение совпадает с мнением вашего продвинутого знакомого? Ну, понимаете, да, конечно. Но я считаю, что это правильная позиция. То есть, фактически речь идет о том,